Почему не стоит покупать печь Камин Сибирь-7? Рубрики «Свежие комментарии. Недостатки печи Сибирь-7». Как выяснилось в процессе эксплуатации печи, недостатков хватает. И о них нужно рассказать прежде, чем вы решите купить данную печку. Первое, что хочется отметить, печь Сибирь-7 нельзя назвать печь-камин, это маркетинговое понятие. На самом же деле Сибирь-7 обыкновенная буржуйка. Зольный ящик не рассчитан в печи-камине Сибирь-7, зольный ящик не соответствует размерам зольной камеры. Сначала я подумал, что мне продали печь с зольным ящиком от другой печи, но ошиблись. Зола, которая попадает в зольную камеру, попросту ложится мимо зольного ящика со всех сторон по 4 см, чтобы ее оттуда выгрести. Приходится использовать небольшой шпатель, так как размер камеры не позволяет использовать стандартный каминный совок. Также, зола попадает на ручку зольного ящика через отверстие, предусмотренное для системы «чистое стекло», что создает два неудобства эксплуатации. Первое, при открывании дверцы пепел попадает наружу печи. Второе, пачкаются руки, когда вы решите выкинуть золу. Система «чистое стекло» не работает после 2-3 полных загрузок и прогораний дров печи Сибирь-7, стекло становится непрозрачным. И наблюдение за языками пламени становится невозможным. Приходится каждый раз перед растопкой печи, когда она холодная, чистить стекло от сажи специальными средствами. Есть отдельная статья о том, как просто и незатратно очистить стекло от сажи в печи-камине. Так как у меня не было опыта в эксплуатации печей со встроенным стеклом в дверце, я подумал, что что-то делаю не так. Система «чистое стекло» предусмотрена в печи Сибирь-7, но почему она не работает? После того, как я изучил, как работает такая система, понял, что допущены конструктивные ошибки. Во-первых, щель для обдува стекла расположена слишком далеко и сильно перекрывается декоративным выступом. Во-вторых, конструктивная щель после первой загрузки и сгорания дров забивается пеплом и золой, так как она находится непосредственно на уровне с зольником. Ручка открывания топки печи. Ручка открывания топки печи сильно разогревается, что можно получить ожоги, поэтому я пользуюсь специальной перчаткой для духовок, которую можно купить в магазине IKEA за копейки. Не хватает высоты топочной камеры, в печь Камин Сибирь-7 помещается не так уж много дров. Да не каждое полено в нее войдет. Если бы производители данной модели печи увеличили бы высоту топки хотя бы на 20 см, всем было бы счастье. А так пока приходится подгонять каждое полено под ситуацию, как будто ты играешь в тетрис, а такая деятельность занимает чуть больше времени, чем хотелось бы. Качество литья. Чугун, как заявляет производитель, печь изготовлена из чугуна марки SC10 SC20. Марка чугуна напрямую влияет на такие потребительские свойства, как долговечность, износостойкость и надежность. Отличительной особенностью и явным преимуществом перед зарубежными аналогами данной печи-камина является усиленная, двойная чугунная топочная камера, способная выдерживать максимальные температурные перепады без потери изначальных технико-механических свойств. По сути, срок службы данной печи-камина не ограничен. А теперь скажу я, через 4 дня эксплуатации печи образовалась трещина на рамке дверцы топочной камеры, что будет дальше, пока стоит догадываться. Достоинство печи Сибирь-7. Очень крутой дизайн печи – это то, что в первую очередь влияет на желание ее купить. Небольшие габариты печи позволяют установить ее практически в любой части помещения. Печь не является угловой моделью, но при установке в любой угол вашего помещения она смотрится элегантно. Для размещения печи-камина Сибирь-7 необходим минимум 1 метр 2 рабочей площади, то есть вы выделяете 1 квадратный метр под саму печь, дрова, совок, веник и тому подобное. Ну и основным достоинством любой печи-буржуйки является ее быстрая теплоотдача. Почему стоит выбирать печь Сибирь-7? Все же, несмотря на большое количество недочетов, которые допустили конструкторы и производители печи Сибирь-7 модели, печь отлично справляется со своей задачей согласно заявленным тепловым характеристикам. Она быстро разогревает и поддерживает тепло в доме. Ее реальная теплоотдача 7 кВт. Например, при температуре воздуха на улице в 0 градусов по Цельсию печь прогревает помещение, в моем случае это 45 метров 2 секунды высотой. Потолков 2,8 до 25 градусов за 1 час, что составляет одну загрузку дровами, 3 небольших полена длиной по 30 см.
Далее, при второй и последующих загрузках печь доводит температуру воздуха в доме до 32 градусов. Остывает печь быстро, всего за 4 часа. Угольки прогорают до пепла за 2,5 часа. Для поддержания горения необходимо подбрасывать дрова раз в час. 20.01.2021 обзоры.